Квартира во Владивостоке с видом на море. Мечта или все-таки реальность? Цены у моря выше. Это факт. Но знаете, за что реально переплачивают? За слово «вид» в объявлении. А по факту море видно только с табуретки. Как не попасться? Я ищу квартиры, где есть реально вид, а не маркетинг. Помогаю понять, где переплата за локацию, а где есть реально плюс. Также у меня есть подборки от собственников и застройщиков, где можно купить подешевле, пока это не выложили в общий доступ. Хотите квартиру с видом, но при этом не переплатить? Напишите «море». Подберу варианты, которые стоят своих денег, при этом с видом.